Вот скажи мне, пожалуйста, да, вот ты худеешь, да? У тебя есть колбаса, да? Колбаса не мне, это колбаса. Подожди, у тебя есть колбаса, так? А хлеб есть? Хлеб тоже есть. А? Нашла. Нашла. Ну ты же сказала, что нет. Смотри, мой холодильник худеешь. Подожди. Подожди, ты же сказала, что у тебя хлеба нет, ты худеешь, а колбаса при этом есть. Колбаса для любимого, а хлеб нашелся тоже, я, кажется, не трогала. Я же его не ем. Блин, вот у тебя, вот зачем? Вот посмотри, Вот, подожди, худеющего, подожди. Вот до этого интереснее было. Вот. Вот ты сказала, да, что у тебя колбаса есть, а хлеба нет. А потом нашла, сука. Блин, ну так Ну, неинтересно. посмотри зато, какой холодильник худеющего, видишь? Майонез вижу. Это не мой.